yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring to their knees. No pain for their disease. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Нихао, братья. О, вот так вот, вот так вот. Нихао, братья. Приветствую всем, друзья. Вы на канале BioStream. С вами Михаил. Ну что, начинаем прохождение Horizon Zero Dawn. Да, это комплект Edition. Я нашел вчера ключик. Такой вот. Приобрел. В общем-то. Сейчас немножко вводной части. Horizon Zero Dawn у нас компьютерная игра в жанре Aston RPG с открытым миром. Разработанная студией Guerrilla какая-то Games. Короче, издание Sony. Для игровой консоли в 2017 году. Для ПК-версии вышло в 2020 году. Это у нас постапокалиптический мир, захваченный роботами. Малочисленные люди живут в первобытных племенах. Главной героиней является молодая охотница Элой. Или Элой, правильно. Решившая узнать свое прошлое, вооруженную копьем луком, мы будем исследовать окружающий мир, посещаем различные поселения, охотимся на механических зверей. Типа искусственный интеллект захватил все это, поработил. Да? Так, чьи тела можно разбирать на компоненты, ресурсы, также охота. Требует от игрока скрываться от противников, ставить ловушки, выбирать наилучшее время для нападения. Так, плюс еще в комплект я вычитал Horizon Zero Dawn, полное издание дает нам что? Игроки получают DLC Frozen Wild, то есть дико замороженный, что ли, дико замороженный, как-то так вот перевел. Ага, Элой, я понял. Вместе с множеством наборов выживших, основанных на различных племенах в Horizon Zero Dawn.
Это костюм следопыта Шторма, мощный лук племени Карха, набор торговца племени Карха, костюм первопроходца и бронебойный лук племени Банук, набор путешественницы племени Банук и набор хранительницы племени Нора. В общем-то, вот такая вот вводная часть. Друзья, слышал от вас разные мнения вообще. Кто-то там, я помню, что-то про рельсы говорил, типа управление. Понятное дело, что это с плойки на ПК. Но такое время прошло, я очень надеюсь, что тут уже все давно подправлено, направлено. Поэтому, так как вы и проголосовали за данную игру, дали свои голоса, я, в свою очередь, обязуюсь ее поиграть, проходить. Не знаю, как это у меня получится, какой уровень сложности мы сейчас с вами уже выберем на этапе игры. Вот. Тоже, пока есть время, напишите, пожалуйста. Да, Ричард, да, приветствую, нихао, братья. Ну, прикольное, да, выражение? Нихао, братья. Вот. Как-то так. Геймплей, открытый мир. Ну, я так думаю, что он там небольшой. DLC, я вообще без понятия, что там к чему. Знаешь, тут просто DLC. Ну, такое вот описание. Хотя DLC это, как, наверное, какая-то некая отдельная история должна быть. А тут, типа, перечислено множество наборов. Ну, да ладно, посмотрим. Услышимся, увидимся там в игре, да, надеюсь на вашу поддержку. Вот, ну, а мы начинаем. Сейчас я, друзья, запущу игру, потому что там сразу при запуске идет некая кат-сцена. Я вчера уже запускал ее, сценку я глянул, но это мне ничего не дало. Поэтому будем окунаться, прошу не спойлерить, да, и все в этом духе. Приятного всем просмотра, хорошего вам дня. Так. Да, у меня что-то соседи там подстукивают. Ну, поехали. Сейчас мы выберем язык. И субтитры я, наверное, все-таки включу, потому что почитать иногда тоже хочется. Sony Entertainment, и такой стук у меня в квартире. Ну что такое? Тебе холодно? Придется потерпеть. Если по звуку как-то громко или тихо будет, друзья, пишите, прибавлю, убавлю. Не вопрос. Милаха. Это тебе. Это дочки мои. Ну вот. Юрий, приветствую, хорошего дня, приятного просмотра. Сегодня... Максим, хорошего дня, приятного просмотра. Да, вчера, Юр, вчера взял. Повторит ли его богиня? Долго ловил, думал стандартную либо комплект взять, но остановился на комплект Edition. Обычно имя ребенка называет мать, когда она у него есть. Приходит вся деревня, а матриархи ведут обряд. Но мы-то изгои. И все же мы будем жить по правилам. Чтобы не стать безбожниками, как предтечи, которые отреклись от богини. Это и привело их к гибели. А нам Предтечи. остались чудеса творения. Звери неба, воды, земли и скалы. Комплект Edition, я понял, Юр. Но у тебя подешевле вышло, у меня чуть подороже. А другое — машина. Охотник должен уважать их силу. Я всему научу тебя. Однажды.
У меня тут после катсцены такое немножко спорное в голове моменты. Верховный матриарх Тирса? Зачем она пришла? Запретить мне провести обряд? Да, Ричард, я помню. Я разыгрывал ее, да. Нет, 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 встань с колен, пришло время. Не молчи, со мной ты можешь говорить. Вы пришли дать ей имя? А разве не ровно полгода минуло с того дня? Но мы же изгои. Ты по своей воле, а она, я верховный матриарх, благословляю кого хочу. Большая Вот, ты изгой по своей воле. Ну иди, имя-то готово? Давай. Великая мать, это дитя нуждается в собственном имени, чтобы твоя любовь грела ее, как восходящее солнце согревает землю. Назови имя! Элой! И дитя обрело свое имя. Прекратите сейчас же! Что ты сделала? Благословила наречение ребенка. Упрямица, ты зовешь это ребенком? Что она тебе рассказала про это, изгой? Отвечай! Я лишь сделал, о чем вы просили. Просили воспитать, но не просили любить. Хватит! Вот как будто она ему не родная. Благословить ее имя. Я должен служить им. И тебе. Без разрешения. Я рядом. И пойду за тобой, куда хочешь. И я так понимаю, по описанию игры, она захочет узнать, кто ее родители. Вообще, откуда она. Но она типа как не изгой считается. То есть ему дали на воспитание. А с другой стороны, он ее воспитывает как отец изгой, значит. Ну, говорю, ладно, это потом все узнаем. Так, новая игра. Так, давайте посмотрим, какой уровень сложности я выберу, или, может быть, вы посоветуете на начальном этапе, ну, вообще в первом прохождении. Это уровень сложности предназначен для тех, кому мало обычных испытаний. Этот режим увеличивает агрессию и урон противнику, а также перебалансирует оружие и снаряжение Элой. Торговые товары дороже. Уровень сложности для тех, кто хочет прилагать все усилия в каждом бою. Более требовательный уровень сложности, на котором бои будут труднее. Ну, сверхвысокие... Нет, ну я типа не боюсь испытания, но я боюсь материться. Давай, наверное, вот очень высокие. Ну, это повествование, низкие, высокие. Давай, наверное, очень высокие возьмем. Элой! Спустя 6 лет. Элой! Черника. Черника, да. Или голубика, я не помню. Я вроде пробовал пару раз всего лишь и чернику, и голубику. Еще немножко набери. Костянику. Ежевику. Я высокую взял, гореть неохота. Но я, например, хочу понять вообще, как геймплей тут, потому что, я говорю, Юр, наслышано множество Умница. мнений Хороший. по данной игре. Как хороших, так и плохих. Или не очень. Дети, уходим. Она изгой, дети. Не смотрите. Ну-ка. Мать Нора. Пойдем.
Да, такие правила. А ребенок-то в чем повинен? Я здесь! Раст! Раст! Он не слышит. Это что, пещера? Подарок из прошлого, новое задание. Так, ну давайте ознакомимся теперь. Что нам тут, как тут. Сенса, конечно, прям немножечко поменьше будет потом, ладно. Ага. Shift у нас бегать. Узковато, но вроде можно пролезть. Ну, я понял, да, все стандартно. C присесть, Shift зажал, бежишь. Это осталось от Железного мира. Древние развалины. От Железного мира. Ну да, типа искусственный интеллект, ла-ла-ла. Юр, до какого момента уже дошел? Где сам дошел, спойлеры не хочу видеть. Вот-вот. Я вчера смотрел, честно скажу, смотрел стримера, который проходил 5 лет назад. Но немножко. Хотя бы чисто визуально, геймплейно. Подглядел, но до сюжета я не доходил, себе не спойлер. Не спойлер. Лер. Раст не разрешает мне ходить по таким местам. А он затопленный. Надо искать отсюда выход. Лариски бегают. Да? Ну ладно, я понял. Собрать мы тут ничего не соберем. Видимо. Так, лестница, чудесница. Бабушка мне говорит, имидж собрала. Бать, зацени. В выходные поедем в бассейн. Все-таки решились. Давненько там не были. У меня какой-то прям Это виднеется. отзывчивость какая-то это прям быстрая. Прям шук-шук. Я тоже прошел только, так сказать, пролог. Вот. Что это? Есть момент подтянуть свое прохождение. О, а это кто? Вон там что-то блестит. Это какой-то взрослый человек, это не машина, ну-ка. Просвещение Лой. Не, ну, Соньку, последние игры, которые я играл, они меня радовали. Больше я не играл, тем более на ПК. А не, возможно, Мафия. Нет, Мафия это 2К, по-моему, это не Сонька. Это что такая за штука? А главное, от кого эта штука? Огоньки. Они везде. Прикольно. Работает. Так, чтобы переключить визор, нажмите V. А, ну то бишь она и так видит. Когда мы двигаемся, он отключается. А, нет. Когда бежим, отключается. Давай посмотрим, что тут. Видимо, какие-то сидели ученые, которые разрабатывали этот интеллект. Предположительно.
Взаимодействовать я с ними не могу. Железная дверь. Заперта. А если эта штука поможет найти выход? Так, взрывозащищенная дверь очень высокой прочности. Герметичность не нарушена. Опять огоньки. Проводник из... Стоп. Опа, опа. Где тут взаимодействие-то? Видать, куда-то сюда надо. Смотри-ка. Инфракрасное зрение. Какие-то участки, моменты. Сейчас я, ребят, попробую вам поярче сделать. Тут есть такая штука? Ой-ой-ой, нет, нет, нет. Мне вот это вот не надо. Так. Вот она, яркость есть. Вот так вот, да? G-сброс. Ну-ка, кажись поярче или еще? О, вообще на сотку. Вроде хотя бы видно хорошо. Да, HDR можно включить, но это в баню. Я помню, я HDR уже делал. Так, повернуть против часовой. Повернуть по часовой. Какой смысл в этом? Часовой против часовой. Где-то, может быть, подсказки там, знаете ли. Фигура. Она как-то связана с дверью. Угу. Как-то связано. То есть вот эта штука должна быть где-то снизу. Вот так вот. Цвет поменялся. Чпоник, дверь открылась. Зафиксировали, друзья. Дверь тоже поменяла цвет. Получилось. Так, еще один момент. Чуть-чуть управление, чувствительность поменьше. Я бы даже сказал бы как-нибудь вот так. Перейти на бег. Во! А то такая чувствительность, как будто мне вообще мышкой не надо шевелить это. Так, найти выход. Подарок из прошлого. Пойдем. Что это? Еще один труп. У него тоже такая штука. Как и я нашла. Да, причем, возможно, это взрослые носят, но... Думаешь, мне это нравится? Я ничего не мог сделать. Он у тебя за спиной. Привет! С днем рождения, Айзек! Папочка тебя очень любит, крепыш. Айзек? Я сейчас далеко от вас с мамой, но мы все равно можем отпраздновать. Конечно, можем. Скайнет. Покажи. Покажи еще раз. Не мог сделать. Он у тебя за спиной. Привет! С днем рождения, Айзек! Папочка тебя очень любит, крепыш. Я сейчас далеко от вас с мамой, но мы все равно можем отпраздновать. Конечно, можем. С днем рождения, Айзек. Папочка тебя очень любит, крепыш.
Может быть, это то бишь она сама? Не Элой, а Айзек? Не, навряд ли, навряд ли. Он же еще не знал, как его зовут. Ее, то есть. Так, это у нас выход. А это куда мы, если пойдем? Ну, носом-то надо поводить. Аудиозапись записана 2066 года. Ну, с Новым годом, дорогой дневник. Можешь себе представить, мы правда устроили праздник? Ну, типа, попытались. Директор Эванс пригласила всех в общий зал. Не знаю, где она взяла праздничные колпаки. Это уже было чересчур. И вот часы отсчитывают секунды до полуночи, и я думаю, интересно, я один понимаю, насколько это символично. Было бы не так плохо, если бы Скайлор опять напилась, но, похоже, то, что... Скайлор, да. Скайнет. Ошибкой. Наверное, по-правильному надо было сразу на выход, но мне любопытно. Как они выстраиваются в очередь в общем зале. Как скот на бойне. Только все друг другу улыбаются. Чана раздает препараты, как будто жизнь — это боль, которую нужно унять. Нет уж, Хорошего дня вам. я не хочу молчать. Я не хочу забыться. Я хочу, чтобы в конце моей биографии стояло не многоточие, а точка. Нет, восклицательный знак. Так что, если я вас расстрою, ну извините. Я больше никому ничего не должен. То есть их выстроили, как, видите, они были в курсе, видимо, что произойдет. Ладно, надо покидать бункер. Давайте смотрим. Далее по сюжету. Пометить цель. Это левая кнопка мыши. Ага, ЛКМ. Все. Ну, обалдеть вообще. Делать записи для потомков? От чего они Отличная умные? мысль, директор Эванс. Что случилось? Как будто я мало постарался для потомков. Как будто это не ради потомков. И оказался в таком положении. Хватит. Достали меня эти потомки. Пошли они... Ну, то бишь мы теперь и слушаем вас. Пошли, они говорят. Это 2066 год, а сейчас какой у нас тогда происходит-то? Что в описании я не припоминаю, какой год идет. По событиям. Мия сайт. Земля растает как снег, и солнце померкнет навек. Но Бог, что живет под землей? Это Скандинавия? Рагнарёк? Вот это все, что ли? Много пока вопросов. Какой-то поэт. И, может, мне этого достаточно? В тот момент, когда открылась дверь, и я увидела тебя в этом старомодном платье, и ты так улыбалась, мне пришлось отвести взгляд, иначе ты увидела в моих глазах чувство, которое во мне пробудилось. В тот момент я поняла, что мы будем вместе всегда. Ладно, мы все равно хотим узнать это самое. Наших родителей. Может быть, кто-то тут связан.
родственники. И Мачу-Пикчу. Всегда хотела там побывать. Так и не сподобилась. Почему я не поехала тогда с Оуэном? Дура. Надо было соглашаться. Да. Надо было отсюда уезжать. Так, а где у нас еще кого-то? У тебя есть запись? Нет. Сколько же хранится, да, вот эти вот все файлы? Вот еще один. Молись о нас грешных Джексон Фрай. и в час сметы нашей, то есть смерти. Извините, подзабыл уже. И препараты эти, которые нам дала Чана, это что-то. Ладно. Ребятки, давайте еще раз. Радуйся, Мария, благодати полная. Помолимся. Типа того. Элой, Элой, ты там? Он меня нашел. Раст меня нашел. Я здесь. Я иду. Я иду. Хвала Великой Матери. Скорее, хватай. А у нее нету этой штуки. Нечего тебе там делать. Давай. Это запретное место, Элой. Да упала я. Это железный мир. А это что в волосах? Заколка. Ты нашла это внизу? Нет. Дай сюда. Нет. Элой, такие вещи опасны. Нет. Ладно. Раз ты теперь шастаешь где хочешь, пора заняться твоим обучением. Все, пошли. Домой. А завтра с тобой мы пойдем на охоту. Одобрил ее находку. Эти фигуры. Что они значат? Так, бери свой лук. Лук? Хватит шептаться с этой игрушкой. Спускаемся в долину. За мной. То бишь, был какой-то, как это в начале, был какой-то мир. Они отреклись от своих, как там, богов. Эти предтечи, ну, то есть предки. И, получается, пока, как я понимаю, захватил искусственный интеллект этот мир. И делать, что я говорю. Ну, или пытается захватить. У тебя еще не зажила рана после вчерашнего падения. Так что с этого и начнем. Возьми сумку для лекарств. Я скажу, что положить. Такая сумочка, да? Видишь вот это растение? Крохотная. Оно называется бальзам. Иди и собери с него ягоды. Хорошо. А теперь съешь их. Нажми Q. А как я могу выбирать-то? Да, они горькие. Зато могут спасти тебе жизнь. Всегда держи под рукой запас целебных ягод, цветов и растений. А, тут подмечены все эти дела. Эта долина — часть объятий Великой Матери. Объятий? Эти земли оберегает племя Нора. Хищные машины здесь не бывают, как правило.
Бордон... Бардак, короче, да? Это шутер типа с элементами РПГ. Ниже по течению будет стадо машин. Я покажу тебе, как на них охотиться. Они опасны? Предмет помещен в подсумок для лекарств. Все машины опасные, Лой. Их силу нужно уважать. Но с тобой буду я. Так, я так понимаю, здесь здоровье и выносливости нету. Это, наверное, опыт какой-то, да? Лой, вон машина. Пригнись и живо за мной в заросли. Все, потек я. Если вы что-то присядьте, сейчас надо такие моменты, да. Не высовывайся. Мыши. Нет, Лой. Такие машины зовутся рыской. Надо уметь от них прятаться. Иначе тебе здесь не выжить. Я покажу. Слушай и делай как я. Замри. Пускай пройдет. Теперь иди за мной вон туда, в заросли, и не шуми. Вижу, да, глазок, все дела. Стоп. Еще один. Подожди. Так, теперь за мной. Медленнее идешь, меньше шумишь. Пригнись и крадись. Шума совсем не будет. Подожди. Так, сейчас, друзья. Сейчас я, секундочку. Секундочку.
Етор, да, приветствие, приветствие. Хорошего дня. Оно самое теперь выглядит как тематика. Far Cry прошел уже. Да, Far Cry прошел. Там можно было бы еще надолго застрять в поисках всяких этих башкотрясов, пластинок и всего вот этого прочего, но не знаю, мне что-то прям засыпать становится уже, засыпательный процесс. Так, ладно, продолжаем. Проводила Это был последний. Идем. школу Лешика. Поехали дальше. А чё тоже встал в полный рост? Молодец. Тебя не видели и не слышали. Ага. Индикатор скрытности. Это уже совсем близко. Видит ли вас враг или нет? То есть справа враг, ну ладно, я потом разберусь по ходу. Фига он шустрый. Кто это? Отвернись. Почему он там? Far Cry Primal. Ну, хорошее тебе прохождение. Тэп! Куда тебя понесло? Тэп! Ты где? Отвернись. Мы изгои, а он в племени. Может, ему не нравится в племени? Значит, он дурак. Ладно, пойдем искать Почему? стадо. За мной. Я надеюсь, что мы узнаем, почему они стали типа изгоями. Так, я понял, да, собирать, кушка кушать. Получим предмет, древесник, x5. Всего 10, понял. По советам Вон, видишь? Эти называются бегуны. игроков, я понял, что надо всех ловить, дубасить, собирать. Бегуны, то есть лошади, да? Зачем ты их прогнал? Чтобы показать тебе. Некоторые машины убегают, едва тебя завидев. Таким надо подкрадываться. Не волнуйся. Мы их еще нагоним. Вот увидишь. Понял, можно мне травы? И мешок побольше. Найди пару камней, чтобы умещались в ладони. Зачем? Не спорь, Лой. Иди набери камней. Я покажу, что с ними делать. Годится. Идем. Ты погоди. Показывает, как сильно вы шумите. Так, ладно. Хорошо. Еще камень. Чтобы сделать рывок во время движения, нажмите левый shift. Чудесно. Теперь у меня будет мизинец болеть от левого шифта. Подойди. Погоди, тут травы много. Хватит дурака валять. Сам сказал, камней набери, да? Хватит дурака валять. Вот стадо. Сейчас будем бросать камни. Но камнем ведь машину не повредить. Нет, но можно отвлечь. Заманить в ловушку. Видишь, там рыскарь. Надо его убрать. Всполошит стадо, и тогда они все успеют разбежаться. Всполошит? Как? Машины общаются между собой, если не заткнуть им пасть. Стой тут наверху. По сигналу бросай камни, гони рыскаря ко мне. Жди сигнала. Бросай камни и гони рыскаря ко мне. F, чтобы прицелиться. Элой, брось ко мне камень. Копьем, короче, заколол. Нормальный ты, дядя.
Вот так. Теперь путь свободен. Все, я пошел. Так, Q получается вверх. А F это у нас... Понял. Понял. Главное это зафиксировать. Пока это все обучение геймплея. Как, что, почем. Забери из него детали для стрел. Чтобы извлечь детали из мертвой машины, подойди к ней, нажми Е. Из стебля выйдет древко. Из металлических деталей наконечник. Удерживайте тейп, чтобы открыть оружие. Так. Изготовить. Угу. Комплект боеприпасов, охотничья стрела. Можешь сделать новые стрелы, если колчан опустеет. Зафиксировал. Этим есть применение. Пошли. Так, сиди в траве тихо и не высовывайся. Пора тебе попробовать силы в охоте. Бегун. Слабая машина. Но даже слабая машина может убить того, кто неосторожен. Смотри внимательно. Шкура толстая, но есть уязвимые места. Вот глаза. А еще что? А вон какая-то желтая штука. Емкость с огнежаром. У тебя, говорит, современный мир, а у меня, говорит, каменный. Емкость на спине. Это его слабое место. Да. Как ты догадалась? Мне эта штука подсказала. Это игрушка? Хватит дурачиться. Убей этого бегуна. Целься в глаз или в емкость на спине. И будь готова отпрыгнуть, если он на тебя бросится. Попала! Еще раз! Стреляй! Что ты орешь тут прям? Я ж нормально все понимаю. Так, взять все, да? Металлические осколки, провод. Ты справилась, но тебе еще много всего предстоит усвоить. Завтра опять потренируемся. Что это? Тот мальчик с тропы испытаний. Идем, быстрее! Чтобы использовать снадобьем, пополнить кушку. Ui, да меня так снесет река-то. Шлеп, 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 шлеп. Да, тут 2066 год и выше. Это наши предки были в этом году. 2066. А тут, наверное, какой-нибудь 2100 там. А то, может, того больше. Ну да, типа вступление. А чё они, интересно, кушают? Вот эти вот роботы. Рано или поздно машины найдут этого мальчика и растерзают его. Если я выстрелю,
стадо охватит паника, и его затопчут. Но я вижу, куда они пойдут. Хватит уже сочинять. Правда, я могу прошмыгнуть. Не вздумай. Давай. Прическа, конечно, у нее прям, не знаю, отпад. Так, чтобы активировать, нажмите В. Отобразить путь. Главное идти медленно и не шуметь. Нельзя, чтобы они меня заметили. Нихао, братья. О! Приветствую, Мишань. Осторожно. Мишань, ну потом расскажешь. У меня тут сейчас немножко... Нужно посмотреть, как они пойдут. Игровой процесс. Чуть. Проберись к раненому мальчику. Так, а где он? Вон он. Вон он. Эй! Что? Как ты прошла? Иди за мной. Сейчас она ему походу поможет с этой штукой. Откуда ты про них знаешь? Как ты это делаешь? Так, сидим, да? Пока сидим. Да, все, он пошел, и мы пошли. Выполнить указание Раста. Достижение открыто. Это не игрушка. Она тебя научит, я думаю. Они-то, кстати, смотри, без этой фигни всей. Благослови ее, богиня. Вас обоих. Она меня спасла. Я просто... Парень!
Замолчи! Они Опять наезды. изгои, а она безродная. Идем в сердце матери. Подзатыльника дал. Мальчик не должен был с нами говорить. Это запрещено. Пойдем домой. За мной. Я знаю дорогу. Замолчи, парень. Замолчи лучше. Замолчи, парень. Закрой свой рот. Уходи, безродная! Не, ну это совсем, друзья, ну. Так, спихивающие значки означают момент выбора эмоций. Только вы решать, как именно Элой должна проявить себя. Так, выберите кулачок, и Элой пойдет напрямую на конфронтацию. Прицелиться в голову. Вышибить камень у него из руки. Что-то мне кажется, старик был в ихнем племени. Он был, да. Она же в начале тут мы смотрели только сцену, когда он пошел типа ей имя давать при восходе солнца. Там это, как у них там знахарки считаются. Она же сказала, что ты типа изгой по своему выбору, а она и такое многоточие. Выбросить камень. Конфронтация нам точно не нужна. Ибо на конфликтах не построишь отношения в любом случае. А доверие нам надо как-то завоевать. Давай, наверное, выбьем камень из руки у нее. Она лучше тебя. Ой, и улыбнулась. Уйдите оттуда. Собирайте ягоды. А трындец как больно. У тебя кровь. Дай-ка посмотрю. Ну-ка, не дергайся. Сейчас. За что? За что они меня изгнали? Элой, сейчас не время. Стадный эффект у них. О, была моя мать. Элой, я же говорил, нам не дано это знать. Матриархи отдали мне тебя еще младенца. А вот матриархи они, получается. Матриархи знают? А не знахарки. Все не так просто. Они знают? Элой, мы изгои. Персик, приветствую тебя. Хорошего дня. Матриархов? Ну, есть один способ. Расскажи мне. Но это опасно. Как? И надо много лет учиться. Ну и пусть. Что нужно сделать? Скажи. Инициация. Обряд посвящения для молодых. Кто пройдет, станет воином. А самому лучшему матриархи дают награду. Награду? Да, все, что только пожелаешь. Я согласна. Все, взяла лук, пошла. Храбрая девчонка. Стану лучшей. Ну что ж, тогда пора приступать. Это будет тяжело. На это уйдут годы. Начинаем? Да! Пошли! Блин, как мой тоже. Струны купили для гитары. Бать, все, давай, сейчас натянем, сейчас будем играть. А потом в школу пойду. Ну, типа, музыкальную. Я говорю, хорош. Типа, рвение есть, а понимания вообще нету. Как это будет? Ну да, главное стремление.
съешь синюю пилюлю, красную пилюлю. Выход на 2. Тогда турничка не было. Хоба ей 16. Понятно, ребята? Всего лишь надо разбежаться и прыгнуть. И тебе сразу плюс там 10 лет. Да, есть такой, да, Ричард. А главное, когда перегорит, надо отвлечься и заново, не заново, а продолжить. Перегорание, мне кажется, в любом виде или деле приходит со временем. Чего? У вас хоть машины, которые можно легко добить, а не дубасить мамонта копьем? Привет тебе из будущего, да? Раст! Раст! Где он? 2 дня до инициации, а он куда-то ушел, ничего не сказав? Это на него не похоже. А, типа она охотницей стала к тренировке. Разыщи Раста. Так, копье. А, нет, вот опыт появился. Награда за повышение уровня плюс 3 очка. Максимальный запас здоровья. Нажмите Enter, чтобы получить доступ к навыкам. Enter у нас... Подожди, друзья. Enter это у нас... либо М. Ага. Так, давай посмотрим. Карта есть. Не знаю, какая она по объему. Большая, маленькая, честно. Возможно, это вот эта вся карта. Вот это вот. Это первый момент. По заданиям. Есть у нас активные. На протяжении многих лет Элой готовилась к инициации, то есть стать воином. Теперь, когда остается всего 2 дня, она должна пройти последнее испытание и усвоить свой урок. То есть, какой тут уровень максимальный, я тоже не знаю. Только раз вообще, смотри, не постарел. Ну, может быть, седина появилась. Так, есть основные задания. Побочных нету. Так, понял. Книжка. Это носители тех, которых я собрал, да? Ага. Отец, думаешь, мне это нравится? Что я могу сделать? Он у тебя за спиной. А, это типа... Я понял. Степень прохождения игры 2,5%. Так. Изготовление. Комплект стрел для охотничьего лука. Это комплект боеприпасов для следующего оружия. Охотничий лук Карха, тьмы. Пока без понятия. Знаешь, тут надо какую-то сумку делать для начала. Когда мы начинаем играть, очень много надо собирать всякой этой. И какую-то сумку надо делать. Это первый совет. Второй, это какие-то стрелы. Огненные, по-моему. Или что-то с колчаном там, в общем, связано. Запас стрел, возможно. Позволяет увеличить размер сумки для оружия. Для одежды. Для ресурсов. Для модификаций. Зелья. Ловушки. Для охотничьего лука. Возможно, вот эти два. Ну-ка, давай, для ресурсов. Что нам нужно? 10 вместимости. Сумки повышается до 30 ячеек. А сейчас у нас
Создать занятое что-то. Изготовить F. Металлические осколки и древесник. Что-то такое. Так, по этим. Огнежар. Древесник металлический. Так, понял. Ловушки. Одежда. Ну и, собственно, сами луки-то, посмотри, они еще и с какими-то перками идут. Легкий лук жертвует убойной силы ради быстрой перезарядки, повышенной скорострельности. Его лучше использовать на малой и средней дистанции. Так, хорошо, ладно. Это, то бишь, мои предметы. Быстренько ознакомливаемся. Ресурсы. Да, у нас пока 15 мест. Нет, 20 мест. По ресурсам. 4 на 5, да, 20. Особые какие-то предметы. Это что у нас? А, ну вот как раз-таки это полный комплект. Это вот путешественник Банук. Этот жетон можно выменить бонусные предметы у любого торговца. Дозорный Нора. Линза падальщика. Нет, вот Банук, путешественник, Нора и Кхарха. То есть сами стрелы. Сундуки какие-то. Так, вот навыки. По навыкам вообще понятия не имею. Охотник, собиратель, путешественник. Дает возможность разбирать ресурсы и модификации, получая за них половину стоимости осколков. То есть ресурсы можно разбирать и модификация. Просто, да? И получать за них половину. Либо мы будем меньше получать. Листуши, шкуру, кости, линзу и сердце. Вместимые сумки для ресурсов. У меня 3 навыка. Тут у нас что-то. Приманка. Лекарь ускоряет процесс исцеления при использовании... О, вот это вот надо. То есть я тут могу все почитать. Природных. Ребят, есть какие-то напутствия? Дополнительные ресурсы эффективнее изготавливать. Концентрация. Атака, которая нанесет сбитому с ног противнику больше урон. Слабый удар копьем позволяет. Это ближний бой, что ли? Нажмите R из любого лука, чтобы посадить на тетиву еще одну стрелу. До 3 О! При критическом попадании противник получает больше урона. Короче, берем вот это вот, наверное. Я думаю, что стрелы нам пригодятся. Чем больше, тем лучше. Какая игра после Horizon Zero Dawn? Walking Dead, Король Артур. The Walking Dead. Ну, сейчас речь говорит Walking Dead. При прицеливании в ходе прыжка или скольжения время замедляется. Требуется так. Устранить силача или опытного противника бесшумно. Атака сверху на 30% увеличит урон от следующих атак. Илой может стрелять. Я просто, понимаете, вот здесь вообще все закрыто. Подманил к себе одного из противников, на звук атакуется ближайший противник, который Илой. Я б честно, тут вообще, тут нужен собиратель, плюс для всяких вместимости для ресурсов, это, конечно, бы все нужно. Вот, конечно, мне кажется, снова Король Артур будут мало смотреть. Ну, не знаю, не знаю. Типа, проголосовали. Нет, ну это же стратегия. Я пока возьму вот это вот. Вместимость подсумка. И дополнительные ресурсы. Изготовление боеприпасов. Ну, короче, вот тут. Вот пока вот так вот. А дальше посмотрим.
Ну, король Артур там... Ну, стратегии. Стратегии. Это вы можете повредить броню машины, используя... Ага. Сохранить вручную. И быстрое сохранение. Не знаю, как правильно. Быстрое, медленное. Я вообще, на самом деле, очень соскучился по каким-нибудь стратегиям, но... Возьму дорогу. Во что-то поиграть такое интересное. Главное, чтобы было интересно. Age of Wonders 3, да я не думаю, что я в нее вытяну, она... Или вторую. Какие-нибудь герои. Героев не проходил тоже. Он сказал, мы утром пойдем на охоту. Ну и где он? Куда он подевался? Снимает снова игру, но не везет. Просто другие блогеры рискуют все. Не понял, с чем рискует Итор. Что он там делает? А, ну типа, может быть, ты про то, что играет в более нединамичные игры? Что с ним такое? Алой, ты пришла? Хорошо, что я умею идти по следу. Все нормально? Хочешь побыть один? Нет. Надо поговорить. Я думал о твоем обучении. Ты умеешь выживать и охотиться. Но, боюсь, одну вещь я забыл тебе объяснить. Ну вот, он Или посидел. еще не поздно. Давай. Я всегда готова учиться. Итор там, говорит, не постарел. Он посидел. Это шанс преподать тебе новый урок, но он будет опасным. Ты должна подготовиться, иначе погибнешь. Спустись в объятия и собери там детали для огненных стрел. Огненные стрелы? А что за неприятность-то случилась? Добудь детали и встретимся там, у северных врат в сердце матери. А, у северных врат? На краю объятий? Котик, приветствую, хорошего дня. А теперь иди. Тебя что-то беспокоит? Нет, ничего. Волнуешься, что будет после инициации? Да это и так ясно. Тебя примут в племя, а я как был, так тут и останусь. Изгоем. Даже если они меня примут, я И- все равно... У нас много дел, Алой. Обсудим это потом. А, вот что он. Ладно. Типа, она пройдет инициацию, ее примут в племя, а он останется один. Только его беспокоит, мне кажется, не то, что он останется один, а то, что он будет уже не нужен. И я соберу все, что нужно. Но по пути повидаю Карста. Снимать снова игру, заснять снова прохождение игры. А, вот и про что. Ну и Сейчас я, секунду. Мне нужен не тимет, а с изгоями, кроме... Да-да, ПК версия. Тогда закупись припасами. Сегодня ночью они понадобятся. Ты меня пугаешь. Ладно, до встречи у врат. Так, как там? Тейп, да? Да, тейп. Так, по поводу просмотра, у тебя были маленькие прохождения игры. Просмотры, если я... А я, наверное, не ошибаюсь. Я тогда стримил на Trovo. Смотрело там где-то в среднем человек 6-7. Может быть, даже 5. Врать не буду, но что-то до 10 человек. Проходил я впервые. И выкладывал сюда видосы, заливал. Да, просмотров я бы не сказал. Да и дело не в просмотрах, а дело в том, что мне сама игра понравилась. Понятное дело, что если крупные каналы будут смотреть, то там они более просмотров наберут. Так что это не показатель. Много-мало. Когда-то, я надеюсь, у меня будет много, а у кого-то, может быть, будет и также будут начинать. Как и у меня сейчас, у кого-то, я хотел сказать, будет.
Я тоже вспомнил, в нее хотел поиграть. Вот, плюс мне был интересный момент по поводу этой игры. Это пройти, вот я говорю, за другие эти, как они, мировоззрения, там старая вера и тирания. Там, типа, там такая штука, что есть расхождение. Если ты начинаешь в диалогах выбирать ту или иную веру, и у тебя она прокачивается, то у тебя потом открываются другие рыцари. Ну, там, Камелота, вот это вот все. Понравился Белый рыцарь, как я сейчас помню, и Ланселот. Ланселот там еще один был. Один с щитами, один прям врывался. Ну, короче, блин, я не знаю, мне понравилась очень игра, серьезно. Тоже хотел поиграть, может, тогда бы в Хитман и стратегии и экшен, да и всем... Кто Хитман, стратегия и экшен? Это по стелсу краса? Етерт. Сейчас, секунду, ребят. Во все, я думаю, поиграем то, что понравится. А самое главное, что общение. Наш скромный уютный уголок. Хитман, да. Да, и сам по себе Хитман гораздо популярнее Короля Артура. Дело не в популяции. Дело в том, что тебе нравится. Такс. Чё, как прыгать-то? Просто сейчас сигану, я разобьюсь. Чего ты ждешь? Иди за деталями. Мне еще что-нибудь сделать там, в объятиях? У чудной Граты кончается еда. Набей для нее мясо на неделю, если время будет. Она бы хоть раз мне спасибо сказала. А, мясо, понял. Грата следует закону. Не воспринимай ее молчание как оскорбление. Ну, как скажешь. Все, я пошел. Что-то он с ним не спал. А, просто прыгнул, и все, она сама цепляется. И тут-то оно началось, да? Поехали. Мы теперь типа сами по себе. Начинаем смотреть дела. Дела давно минувших дней. Основные. Активные. Подожди, а как мне сделать отметку? Вот сейчас. Выбор категории задания. А, буковка F.
Старуха-изгой по имени Чудная Грата часто нуждается в помощи. Беда в том, что она подает голос лишь тогда, когда молится Великой Матери, поэтому понять, что ей требуется, не так-то просто. Поговорить с Гратой, показать на карте. О, правую кнопочку поставили. Хорошо, понял. Зафиксировал. Просто такое новое поколение детей, которым стратегии не интересны. Так, а у меня же не для детей стоит-то. Нитор. Как бы вопросов нету, если смотрят, но... Моего, например, я сижу, играю. Я сейчас открыл категорию YouTube, у нас... За всю жизнь я ни разу не покидала пределов этой долины. Популярная игра на YouTube, Майнкрафт. Чё ж мне в Майнкрафт играть? Через 2 дня я получу ответ. 2 дня, и я узнаю, кем она была. И почему я с рождения стала изгоем. Как будто это можно чем-то оправдать. Что-то я погнал уже сразу собирать, короче, тут это, древесинку, все вот это. У нее щечки пухлые, или мне кажется? Ну, у нее, мне кажется, прическа так, это... обширная. Хотя нет, уже причесалась. — 128 метров. Пойдем поболтаем. Никогда не знаешь, когда пригодится. Нет, я не про это. Да в любой игре это, как ты сейчас написал, приманить. Подсумок полон. Мы же говорим о том, что смотрят или не смотрят. Вот эти говорят, то, что популярный Майнкрафт. По популяризации. Но это не означает того, что я буду в нее играть. Отнюдь нет. А выбор игры с... как это... низкочастотные какие-то надо выбирать. Создается маленькое сообщество, а потом потихоньку, помаленьку играем в игры. Здравствуйте. Великая мать, с момента изгнания. Разве не была я постоянно, как течение реки? Разве не хранила я верность своим клятвам? Яви мне свою милость и насыть меня, как прежде. Экшен популярный. Не волнуйтесь, будут кролики. Великая мать. Будут кролики, говорят. Я слышу твой голос в шуме ветра. Я бы сосчитала твои дары на четках, но я потеряла их на восточном утесе. Мои старые кости слишком слабы, чтобы вернуться. То есть теперь вам нужны кролики и четкие. Ладно, ждите меня в лагере. Четкие. Добудьте мясо. Так, я понял. Понял. Так, один момент. Как... А, В. Да чтоб тебя! Сразу 3 мяса, а? Как? Мощно. По поводу популяризации экшена среди типа подростков, ну вот я говорю, захожу к своему, смотрю, во что он играет. Включает контру, включает читы. И погнали. И либо там еще какую-нибудь игру, может быть не контра, как-то по-другому. Включает читы и там друг другу что-то там втирает, короче, объясняет. Я, ты опять щитами? Да. Сильный снегопад. Плюс 40 за убийство животного. Так, Грата сказала, что забыла четки на восточном утесе. Это недалеко.
Стоп. Стоп. Четки на восточном. Вот сюда вот. Понял. Хитродельная бабулька. Стой, а дай-ка я попробую еще этот графику. Вот здесь вот. Вот так вот сделать. Может быть, типа видюха потянет. VRM-то у нас хватает с вами. Ничего не поменялось. Я лечу. О! Они туда же есть эти. Ну да, вот типа однотипная. Вот я также думаю, честно сказать, не в обиду никому и про Майнкрафт. Ну, строишь ты, ползаешь. Ну, на какое-то время, может быть, она действительно интересна. Но когда тебя как это... Люди приходят и смотрят, ты начинаешь уже там выжимать из этой игры все, что можно и нельзя. Припинись и не шуми. Не шумим. Куда-то хрюшка. Стой, а нужен нам хрюндель? Мне надо вон туда попасть. Во-во, что-то я должен сделать. Осколки из машин. Добудьте огнежар с бегунов. Бегуна, по-моему, на той стороне был. Ух, справился, ладно. Твоя помощь. Здорово, брат. Ой-ой-ой-ой. Тихо. Приветствие. Азимаркет, приветствие, хорошего дня. Серега. А вот еще огнежара. Если вы хотите модифицировать свое оружие или одежду, нажмите, перейдите в раздел. Так, ну-ка, стой. Что-то интересное в КС. Так, это я понял. Здорово. Это игра шедевральная в плане сюжета. Да, возможно, невероятное впечатление у меня оставило. Вот это хорошо, то, что есть какие-то эмоции. Надеюсь, у меня они тоже будут после игры. Экипировать. Подожди, она у меня и есть. Вот, модификация. Спираль. Урон плюс 5. Обычный. Удерживать, бросить. Ресурсы. Сейчас я пытаюсь немножко с этим всем подразобраться, чтобы потом... Да что ж такое-то? Вот. Выбрать ячейку. Хорошо. Модификация. Где-то они вот здесь вот. Модификация это как раз-таки вот сюда вот в лук надо вставлять.
Ага. Понял. Вот, оружие и модификация. Модифицировать. Раз, задействовал. Получил достижение. Колчан стрел. А, очистить я уже R очистка. То есть можно, да? Но это не точно. Тут еще нельзя. Так, а что у нас по сумкам? Колчан со стрелом для охотничьего лука. Улучшение. Плюс 10 к вместимости. Давай попробуем. Это кабан, это мясо, это металлические осколки. Здесь у меня нужны металлические осколки. Это сумка для ресурсов. Зафиксировал. Короче, металлические осколки нужны. Все, я пошел. Огнежар потратил. Теперь надо еще искать скакунов. Опасно тут. Огнежары нужны, друзья. Случайность не случайна. Ты кто? Нет! А как там рывок-то делать? Стой, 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 стой. Есть. У тебя когда-то была консоль, дети в нее играли? Да, да, была. Только играли мы с женой. Детей еще не было. Эта Элой была добавлена в Геншин, и там она первая в рейтинге самых бесполезных. И туда даже занесло ее, да? Сочувствую, Элой. Да, со стрелами, конечно, надо побольше вот этих вот моментов. А тем не менее, я правильно двигаюсь в направлении этих четок. Сложность это предпоследняя. Не прям самое там это. У тебя копье есть. Да, я знаю. Сердце матери. А, это указатели. Не стали мы, в общем, заниматься тем, что... Точнее, я не стал заниматься тем, что прям нам надо последнюю сложность. Дабы хоть немножко поиграть и вникнуть в саму суть игры. Взяли предпоследнюю. А как, подожди, перекат-то? Извини, придется испортить тебе веселье.
Перекат Q? Нет, Q это скушать. Это скушать травку. Не-не, выслеживаю. Для восполнения ХП. Короче, сначала надо подсветить, чтобы огнежар появился, либо после изучения. Хорошо, ладно. Перекат для... Сейчас. Новый план. Ой, я не тех стрел сделал. А огненных. Так, управление. Давай посмотрим. Shift плюс тяжелый удар, легкий удар, выбор оружия. Рывок левый shift. С подкат. Подкат присесть. Прыжок пробел. Сори. Левый контур. Перекат замедлить машину. Мне кажется, левый контур получается. Ой. Да. Все лошади от меня убежали. Говорит, он идет он. Бежим отсюда, бежим. А я тут весь такой радостный. Чуть наушник себе не вырвал. Полезная штука. Ух ты, контр же перекат. Как мне конь накидал, а? Хорош, конечно, хорош. Выменьте у Карса Митимен. Митимен. Подожди. Я уже собрал. Давай посмотрим, где этот Карсон. Так, новое задание. Вот он, Карсон. Я как раз таки к нему иду. А я хорош. Сразу огненных стрел зафигачил. Хорошая штука. Да, посмотрим, что это такое. Да, привыкать надо. А меня пустят в эту деревню-то? Ох, я знаете, что вспоминаю? Как я посмотрел какого-то геймера тоже, блогера.
И такой он там сюжет рассказал. Да, там мстит что-то, там что-то ползает. И я основываюсь на этих таких мнениях. В эту игру давненько не захотел заходить, даже приобретать. А потом пересмотрел. Да, опять же, по вашим советам. Говорит, ты пересмотри, говорит, сюжет. Что-то ты не то насмотрелся. А тут довольно все в развернутом виде. Вокруг никого. Можно не бояться, что нас увидят. Наверняка вот он. О. Что-то у него тревожный вид. Вот. Здравствуйте. Да. Сторонам глянул, никто на нас не смотрит. Я на пороге изгой. Великая мать, дай мне сил. Боишься, нас кто-то увидит? Ты так озираешься по сторонам, прямо как вор на базаре. Осторожней, шею свернешь. Ты же беду всегда приносишь. Будешь тут озираться. Будешь тут озираться. Чего такой хмурый? Не с той ноги встал? Вот пройдешь инициацию и сможешь закупаться у торговцев в сердце матери. А я, может быть, не люблю терять клиентов. В смысле, у честных торговцев, которые не имеют дел с изгоями? Именно. Скоро наше преступное общение закончится. Жестко. Моё дело молчать. В прошлый раз ты говорил, что у тебя есть свободный нитемет. Вот нитемет. Да нет. Но я хочу за него окуляр падальщика. Сама знаешь, особое оружие обходится недешево. Не вопрос. Я недавно завалила падальщика. Есть окуляр в лучшем виде. Так уж и в лучшем. Где он? Так, друзья, окуляр. Нитемет. Нажимаем. Это оружие позволяет расставлять ловушки, которые взрываются, когда цель задевает натянутую между двумя креплениями нить. Ловушки лучше всего ставить на дороге, где ходят патрули, или в узких проходах может быть модифицирован. Поставим нитемет. За 70 осколков проща. Канатомет. Боевой лук. Там какой-то лук Банута. Что-то такое. Или какой-то там еще лук. Вот я могу купить сундук. У меня же есть эти жетоны. Коробка с бесплатными образцами. Так, понял. Куча камней. Комплект легких боевых канатомета, электрические стрелы, высокоточных стрел, нитей, огненных стрел. Я уже там надел. Смотри, зелье защиты имеется. В течение 90 это жидкости. Ладно, это пока мне не надо. Что продать я могу? Пока ничего. Вот только теперь смотри мне. Давай-ка поаккуратней с этим нитеметом. Поняла? Я как-то совсем не хочу... Как натяну нитемет. Подорваться на твоей ловушке. Да ну, а так и не скажешь. Ты еще тут будешь? Вдруг мне еще что понадобится? Я буду здесь. Все как обычно. Неси мне любые детали от любых машин. Чем лучше детали, тем больше осколков получишь. Может, взглянешь, что у меня есть на продажу? Кто знает, может, что-то даст тебе фору на инициации. Ну, вроде все обсудили. Вроде я все забрал, да, друзья? Увидимся. Я получила то, зачем пришла. Пора идти к северным вратам. Да, я помню, я все помню. Подожди, мы сейчас с тобой... Боеприпасы. Так, ловушки, я понял. Сундуки, это что у нас?
Также модификации. Защита от холода. 17% удобства. Урон от копья. Прикольно. Посмотреть. Чтобы узнать, что в этой коробке, ее нужно открыть. Коробка с бесплатным предметом для новых клиентов. А коробка, так, огнежар. Комплект быстрого взять. Все, да? Сердце рыскаря. Во. Линза падальщика. Взять все. Ну, чисто вот, конечно, дают эти ресурсы. Источники люди-торговцы. А, это откуда падает леса. Ага. Все, все. Теперь по заданиям. Дела. Все, отмечаем. И почесали. Чтобы взять руку, откройте тейп, а затем выберите. А можно, по-моему, 2-3. А вот он, нитемет. Все, все, я понял. Блин, что-то как-то я не пойму. Контрастно, не контрастно. То ли яркости дофигища. В темноте вроде как слишком. Оба круга были еле видны. А что мне делать, если... У меня один вообще никак не пропадает. Или, говорит, видны. Настройка яркости так, чтобы... Так, для наилучших результатов начал перейти свой телевизор в игровой режим Game Mode. Мне, например, вообще все хорошо. У меня моник как-то, ну, яркость выдает. Вопрос только потом так смотреть и не видеть ничего. Все, ладно. Помчались. А вон у меня эликсир. Шух. Я понял, как бить палкой. То есть, смотри, животинка все равно тут как ни крути есть, а она живая. Свежатина. Свежатина. У нас еще камнятина в рюкзаке. Леса, леса, 100 леса. Енот, елки-палки, и еноты тут аж. Кто меня заметил-то? А, я уровень получил. Думаю, кто меня заметил? Прости, дядька енот. Смотри, а там есть вышки, даже можно с вышек охотиться, то бишь залазишь. Какой я прям догадливый. Тебе это не понравится. Что-то она... Хворь какая-то сзади.
Рыскарь. Рыскари. Мое. Так, сумку крафт, стрелы крафт, количество стрел, количество ингредиентов. Давай-ка посмотрим. Изготовление. Вместимость. Позволяет увеличить размер подсумка с боеприпасами. Нити мета. Нет. Размер сумки. Подсумок. Я бы, наверное, для оружия и вот этот вот. Можем изготовить. Хорошо. И следующий надо еще 35 осколков. То бишь все есть, только еще осколков. У меня 33. Сумка плюс 5 вместимости. Вместимость сумки для оружия повышается до 10 ячеек. Давай. Давай, хорошо, возьмем. И следующий размер еще 35 осколков. Так, это я понял. Это я понял. По навыкам, по навыкам. Давай смотреть. Да, тут смотри-ка, как выходит, ребят. Тут получается, что, ну, 2 очка, 3 очка, и ты копишь, и потом только. Половину стоимости. Добыть тушу, шкуру, кость, линзы, сердца. Вместимые сумки для ресурсов. Бесшумная атака, атака сверху, атака снизу, атака... Это, поход, ближний бой. Ага, это прыжок, я понял. Элой быстрее перемещается при использовании тяжелого оружия. Концентрацию повышает максимально. Перезаряжайте оружие. Тоже, кстати, имеет место быть. Я на разок возьму замедление. Наверное, это правильно. Так, ребят, сейчас я минуточку, с вашего позволения. Ну, пока на первый взгляд скажу так, что любопытно. Любопытно, а там посмотрим. Прокачка, гринта, наверное, тут тоже это все приветствуется, присутствуется. Спасибо за голосовалку. Хороша, говорит, игра. Так, можно, говорит, разок. Не нравится. Понял, понял. Ничего страшного. Так, ладненько. Сейчас я, ребят, прям альт-момент.
Тут, типа... да, я с вами. Тут, типа, я так понял, что можно, ну, типа, разные билды. Какой-то стелс, какие-то ловушки, стрелы, луки. Хотя, с другой стороны, наверное, надо все прокачивать. Ух ты, ёшки. Опа. Приложили. Она и копьем мне слабо бьет, я смотрю. Так, ну мне нужны осколки. Вера верой, но чтобы забраться на уступ быстрым путем, нужны сильные. Так, я сейчас диалоги немножко еще погромче сделаю. Речь, вот. Чё? Чё, я не понял. По палке не пошел? Ладно, паркур я. Разные виды одежды, которые можно купить в торговце, защищают от различных типов урона. Но пока не надо. И все заново. Иначе ты не выйдешь. Заяц убежал, гад. Бла-бла-бла-бла. Как там прыгать-то? О. Погоди. Погоди. Не понял. Не понял. А как, подожди, прыжок-то? Ну, допустим, я залез. Хорошо, влево-вправо она сама выбирает, куда идти. Далее. По камням. Зафиксировал. Фига себе, как тут придумано. Да чтоб ты, куда ты? Ну, навряд ли, да, я допрыгнул бы. Затеяли охоту на что-то крупное. Многообещающе. Ага, вот и четки. Теперь понятно, зачем она сюда ходит. Отсюда видны врата матери. Я даже не знаю, что досаднее всего. То, что она меня игнорирует, или то, что в своих молитвах она хоть не одинока.
Я думал, все, я сейчас на камне полечу. Так, хорошо, ладно, забрали четки. Теперь с этими четками несемся четко. Эй, внизу, поберегись. Как будто голос поменялся у нее. Нужно обеспечить себе преимущество. Я справлюсь. Есть огнежар. Поврежденная броня, какая-то силовая от огня. Да... Да попадишь ты! То бывает нормально попадаешь, то бывает прям вообще. Так, стоп. Меня пропалили? Не высовывайся. Тут типа стелсово надо, друзья, ходить. А я хожу, короче, такой. Ура! И погнал. Ура! Не, ну я не против подраться. Нишу. Стой, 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 стой. Ну чё, привыкнем. Да я вижу, вижу, братик. Давай поговорим. Что? Ты говоришь с изгоем? Мне нужна помощь. Все остальное неважно. Так что случилось? Ногу поранил?
Дело не во мне, моя дочь Арана в опасности. Погналась за падальщиком у колыбели матери. Я боюсь за нее. Я даже встать не могу, тем более идти за ней. Ты поможешь? Я постараюсь помочь. Я постараюсь тебе помочь. Пожалуйста, найди ее. Умоляю тебя. Сейчас мы быстро сохранение, друзья, сделаем. Так, и куда нам? А, вот она, колыбель. Ну, я сюда отметку поставлю. Сейчас доберусь, наверное, сначала до этой. До матушки. Мы то, что мясо приносили, отнесем и четки. Хотелось бы тут стрел побольше. Чтоб не отвлекал, типа, процесс. Когда ты дерешься, да? Вон, она уже недалеко. Плюс я смотрю, металлических этих кусочков вообще на все надо. Да побольше. А вот и Грата. Наедине с Великой Матерью. Поздравляю. Великая Мать вновь даровала вам кроликов. Кроликов. Я тоже нашла, но больше не теряйте. Великая Мать, каждое утро я вижу на листьях твои сверкающие слезы радости. Слезы от красоты, что ты сотворила. Видишь, я плачу вместе с тобой от благодарности. С ней поплачете, а мне слова не скажете? Ладно, все-таки честный вы изгой. Грата, меня какое-то время не будет. Я ухожу на инициацию. И не знаю, что случится после обряда. О, Мать, я благодарю тебя за твою доброту. В час инициации даруй свою милость воину с самым добрым сердцем и щедрой душой. Я, кажется, вас поняла. Прощайте, Грата. Великая Мать, услышь, как я перебираю на этих Так, завершено. годы своего служения. А, давай теперь пойдем поможем, да, этой. Быстрое перемещение тут есть, интересно? А, путешествие есть. Зона обитания бегунов. Костер переместится. Стоимость быстрого перемещения. 1 комплект быстрого перемещения. Я понял. Пока так добегу. Я также понимаю, что нам рано или поздно придется это самое. Сейчас, секунду. Придется ловить бегуна. Так, подожди, чтобы прыгать. Сейчас метод масштабирования. Может быть, лимит кадров еще. Так, монитор. Вот так вот сделаем. Ну, чисто графически. По-моему, ничего не меняется. Привет, Максим, хорошего дня. Как бы об этом не пожалеть. Маус Юру зовут его. Кого? Ну, угол обзора, да, так-то получше стал. Ну, что-то такое отдаленное теперь.
Кого его-то, я чуть не пойму. Так, получен предмет. Идем дальше. Тихо. Зона обитания скакунов. Да, так поинтереснее смотрится, когда отдаленно. Лиса. Стоять. Бежать или драться? Редкая деталь. Что-то говорит, зайди, подпишись на кого-то. Чё, зачем подписываться? Что-то не пойму. Мы знакомы, не знакомы, чё, с какими этими намерениями? Так, а где дочка-то эта? Подсумок полный. Во. Элой, ты пришла? Огненные стрелы. Есть. Я слышала за гранью взрывы и... Я не сюда пришел. Это и есть та неприятность? Скоро сама увидишь, а пока ждем темноты. Темноты? Отнесла чудной Грате кроликов. Она сказала спасибо Великой Матери. Все верно, ты действовала по велению Великой Матери. Это я уже слышала. Только охотилась-то я одна. Это я уже слышал. Ты одна, потому что так решила. Я сходила к Карсту и купила у него нитемет. Даже страшно представить, какую цену он заломил за такое... Надо помочь. Ну, недешево, но оно того стоит. У меня тут чувство, как будто сейчас произойдет инициация, а мне надо сделать еще кое-какие квесты. Чему ты меня научишь? Солнце сядет еще не скоро. Надо бы отдохнуть. Вот, наверное, я сейчас отойду. Этой ночью спать не придется. Пойдем еще побродим. Отдохните у костра. Подождем пока. Нам не надо отдыхать. Мне... Вот побочка. Показать на карте. Разыщите. Все. А потом придем с ним поговорим. Ну, я так думаю, что лучше сделать побольше добрых дел, чтобы пройти инициацию. Заодно тем самым подобьем миска. А замедление штука клевая.
Ты кто такой? Опять енот, блин. Все-то он меня пугает, этот енот. Похоже, это Арана. Она в опасности. Помогите мне! Я в ловушке! В какой? Я не могу слезть! Эй! Я вижу. Помогите мне! Помогите мне! Меня окружили! Так, осталось сейчас все собрать. Вот такие они неподготовленные. Детишки племени, да? Так, а для изготовления... это как раз-таки огненная стрела Говорить. с этих лошадей. Спасибо. Я думала, рыскари разорвут меня на части. Рыскари. Меня прислал твой отец. Тебе пора домой. Я не могу. Сперва надо вытащить из падальщика мамино копье. Все, интернет упал, друзья. Я поищу копье. Правда? О, спасибо. Вернись к отцу. Он к югу от сердца матери, не может на ноги встать. О, нет. Тогда я побегу скорее к нему. Спасибо тебе. Да, друзья, что-то у меня опять с интернетом, короче, пропуски кадров погнали. Фиг его знает, по какой причине. Так, нам надо смотреть местность с помощью визора. Найти некое копье. Идите по следу Арана, осмотрите местность визором. Так, ну ладно, давайте тогда на сегодня остановим. У меня сейчас интернет будет баракозить, моросить. Зачем это? Кому надо опять эти смотреть пошаговые бои. Вот, завтра встретимся с вами, завтра продолжим. Завтра, я надеюсь, у нас не пятница. Какой у нас завтра день? Сейчас, секунду. Да, завтра у нас пятница. Давайте до завтра всем. Завтра свидимся, встретимся, ребят. Ну, игрушка, ну, бегать, собирать, лутать, вот это вот все. Надо заниматься. Спасибо всем, кто приходил. Спасибо, да, всем, кто заходил, проходил, забегал. Какой-то Максим. Ребят, я скажу так, взаимными подписками я как бы не занимаюсь. Поэтому, увы, извольте, не стоит писать что-то в этом духе. Это ни к чему хорошему не приведет.
Вот. Максим, спасибо. А это ты, Максим, был? Функи-пунки? Ой, Функи-пунки, который выше, Маус Юру зовут. Я помню Мауса одного у нас, это с этой... Роднулька пришла. Приветствуйте, Роднулька. Роднулька, да, напиши, я тебя встречу. Как раз я закончил. Игра крутая, надо просто тянуться. Да, конечно, конечно, просто тянуться. Надо постреляться, настреляться. Я просто помню Маус у нас с этой... Стани. Как она у нас? Мугри играла. Вот у нее Маус там был знакомый. Я думал, что-то типа они забежали. Че, какой смысл? Нет, я понял. У меня что-то интернет, серьезно, опять погнало. Нормально играл 2 часа, опять погнало эти пропуски кадров. Это сейчас надолго будет, пока отпустит. Типа наперед забегая, то есть не наперед забегая, а сталкиваюсь с тем, что взаимные подписки это полная хворь. Кто бы там вам что не говорил. Смысла от этого нету, только цифры, которые ни туда, ни сюда вас ни к чему не приведут. Вот, как-то так я к этому отношусь. Все, давайте. Услышимся, увидимся. Всем хорошего дня и до завтра.